Я чувствую себя уже русская. Я могу сказать русская, славянская. Да, я уже даже думаю как русский. И все, что я делаю, тоже как русский. Даже если я приезжаю сейчас на Кубе, меня никто не узнает. Мои знакомые не узнают, даже моя мама не узнает. Первый город – это было Сочи. Мы приехали прямо как раз, когда было лето. Мы приехали в куртке, мы были все подготовлены. Мы работали где-то полгода, 6 месяцев. В этом моменте, в это время я успела влюбиться, во-первых, в страну, а во-вторых, мужчины. Русские мужчины, не знаю, что-то у них есть. Блондин, светлые волосы, светлый глаз. И это только здесь. Я нигде я даже не могла найти. Это только здесь. И что-то у вас есть, я не знаю, как объяснить. Что-то у вас есть, что я сразу... Все, это моя страна, это мои люди. Я на Кубе закончила в университете балетная школа. Ну, как говорят, что это у нас самая хорошая балетная школа. Это у нас на Кубе, Россия и во Франции. Сама танцор. И я понимаю, что я тут какая-то единственная, и надо это развиваться. И я пошла в разные кастинги, разные танцевальные школы, чуть преподавали, что-то делали. После этого я практически везде позвали, в театр, музыкальные проекты, шоу-бизнес какие-то тоже были. Ну, получается, почти везде. Я сказала, все, Москва, Россия моя. Вот. Моя жизнь просто сменилась вот так, на 360 градусов. Все. Мама была в шоке, когда сначала я приехала на Кубу. Я сказала, мама, я уверена, я хочу вернуться и жить в Россию. Ты не знаешь русский язык, там холодно. Ты темнокожий человек, ты только так одна, на тебя будут смотреть все. Сейчас все так хорошо совпадало, все так здорово, что насколько мне хорошо здесь в России, что я могла маму пригласить сюда ко мне. Она даже до сих пор не верит, что она была здесь со мной. И самое главное, что моя мама танцевала со мной в одном сценарии, в одном театре, на сцене. Вместе танцевали. Я такой момент до сих пор помню, и у меня просто... Как? Моя мама в России, в Санкт-Петербурге, со мной танцует. Это как-то невероятно. Я, конечно, русский язык не знала, английский тоже не знала, только свой родной испанский язык. Я каждый день начала учить сама. Кстати, сама я нашла онлайн урок по русскому языку, и прям каждый день я научила по 1000 слова каждый день, и вот потихонечку я начала говорить по-русски, начала понять. Очень тяжело, особенно когда сидели в какой-то компании или что-то, просто ты молчишь, и все смеются вокруг тебя, и тебе просто начинается грустить из-за того, что ты тоже хочешь разговаривать, тоже хочешь задать какие-то мнения, но ты не сможешь, потому что ничего не понимаешь, не можешь говорить. Даже дома одна себе представляешь, что я с кем-то разговариваю, и я начала говорить по-русски вот так. Да, потому что если бы я это не сделала, и реально я бы не разговаривала вообще. У меня получилось разговаривать прям не идеально, даже сейчас не идеально, но вот более-менее, где-то через год. Да, очень сложно ваши падежи.
подожди, я не понимаю. Почему, если, например, мое имя Маиса, и у окончания 5 окончаний. Маиса, Маисой, Маису. Почему? Я всегда хотела устроить семью. Я хотела жить в России. Я не хотела больше вернуться на Кубу, что-то там найти кубинский мужчина. Нет. У меня все в голове. Так, я хочу русский мужчина, и что у меня были дети здесь, в России. Я познакомилась с Димой во время чемпионата мира по футболу. Он оператор. А мы познакомились на стадионе. Что-то меня снимал постоянно, что-то... И вот поняли, что мы тоже друг друга любились и сразу очень быстро. Он сказал, ты будешь моя жена? Я в шоке. Как? Да. Все, ты будешь моей женой? И вот через 3-4 месяца у меня... так, Маиса, выходи за меня замуж. Вот с коробкой. Открыто кольцо. Я, да, конечно, и согласилась, и потом после где-то прошло даже недолго, я забеременела, и вот сейчас у нас прекрасная девушка Каталина, а ей сейчас 3 годика. Все, как я мечтала, все прям идеально. А это что такое? Это огурец? Да. Мне кажется, это был кактус какой-то. Зеленоград очень красивый город, мне очень понравилось, особенно когда есть семья. Я вот считаю, что Зеленоград – это семейный город. Очень спокойная, тихая, можно гулять без безопасности. Когда я познакомилась самый первый раз с мамой моего мужа, она сразу смотрела вот так и сказала, и смотрела на моего мужа и сказала, хорошенька, давай обнимемся. Я такая, давай обнимемся. И где я больше боялась, даже не мама, не папу, а бабушки и дедушки. Я помню, что мы познакомились на дачу. Мы приехали на дачу. Я вышла с машины, и она меня вот так ждала. И сказала, здравствуйте, любимая Куба. Даже ничего, здравствуйте, любимая Куба, обними меня. И я, ой, все. И это принимали. И сразу меня приняли прям хорошо, с любовью. И до сих пор так и есть у нас отношения. Мне с Россией все нравится. Кроме чуть-чуть погоды. Я южный человек. Я все свою жизнь жила на Кубе, где солнце 24 часа. Круглый год у нас есть лето. Вы ждете, когда будет лето, когда мы все ждем, когда-то лето. И я думаю, что это мой самый любимый момент. Когда придет лето, все, я совсем другой человек. А все остальное, зима, осень и весна, для меня это одно и то же самое. Я не вижу разницы, потому что постоянно холодно. Снег, это так мило, Господи. Я помню, что я лежала, это было где-то 6 вечера. Я лежала в январе, почти декабрь. Я стояла, пошла, смотрю, и я просто вижу, как начинается падать, и уже в белом все везде. Я даже чуть-чуть не расплакалась. Я сразу вышла и начала трогать, играть. Вот прям настоящий снег. Ой. Это ощущение очень здоровое. Конечно, на Кубе у нас другая погода. У нас солнце, которое дает тебе постоянно смеяться, улыбаться и все такое расслаблено. Ладно, завтра, окей. Но насколько вы такие серьезные, что я это поняла. И я не буду судить, почему русские все такие, ой, я не хочу. Нет, я понимаю, почему. Это, во-первых, ваша природа. Это, во-первых, вы такие, и я принимаю вас такие, и уважаю, и люблю, и всегда буду уважать. Тяжело понять ваша русская душа. Может, у меня есть чуть-чуть уже начинается, но все равно я живу уже 10 лет в России. Я чувствую себя уже русская. Я могу сказать русская, славянская. Да, потому что начинаю думать. Не начинаю, я уже даже думаю, как русский. И все, что я делаю, тоже как русский.
Даже если я приезжаю сейчас на Кубе, меня никто не узнает. Мои знакомые не узнают, даже моя мама не узнает. Я уже могу сказать, что я не кубинка. Раньше я не думала, например, ой, ладно, завтра это я делаю, завтра то. Нет, здесь в России это не так. Тут надо прямо сейчас сделать, если ты не делаешь, все. Тут дисциплина, вот эта дисциплина, благодаря вас, вот у меня сейчас есть. И есть еще, ой, насколько сильные, что я это от вас тоже собрала. Я очень была слабый человек раньше, очень слабый. И на все боялась, и на все это. И от вас, как я благодарна. И от вас я это тоже собрала. Вы такие сильные, вы такие прям просто, как... Вот. И это у меня сейчас есть. И я чувствую совсем другой человек из-за этого. Спасибо, реально. Мы очень любим рис, фасоль и курица. Мы без этого никак. Это как наш хлеб на каждый день. Это называется конгри. Вот. Это сначала надо сварить, фасоль, потом рис перемешается и сделаем. Тоже можно добавить лук, красный перец. Это все перемешается и получается очень вкусно. Твердый. Мне так повезло, что у меня есть муж, который все любит есть. Новый год абсолютно так же, как у вас. Вот вообще разницы нету. Тоже 31 все сидят на столе, кушаю, что-то там до 00, разговаривает наш президент, и после этого чин-чин, ура, ура. Вот это все так же. У нас все так же. Единственное, что еда, прям сама, все, что вы кушаете, не как на Кубе. Вот это я скучаю чуть-чуть иногда. Иногда у меня чуть-чуть какая-то прям... Хочется как... также праздники здесь в России, но есть как на Кубе. Ну, у нас делаю свинина, так, это вертишь в этом сад или на улице, неважно. И любимый рис с фасолью, разные картошки, жареные бананы, салат. Вот это все, что у нас происходит на Новый год. А Россия у нас все по-другому. У вас такая колоритная. Разные салаты, разные такие вот напитки. Оливье, боже мой, обожаю оливье. Оливье, это, вот у вас вообще прям колоритный стол. Сразу мне понравились блинчики и блинчики с сгущенкой и сырники. Обожаю, мои любимые. А было еще, которые до сих пор я, к сожалению, не знаю почему, не могу понять, как это вы кушаете. Это сало, это окрошка, еще есть у нас холодец и селедка по шубе. Почему-то это я вообще еще до сих пор не могу. Я в России была везде. Мне кажется, я знаю Россию больше, чем у вас. Я везде. Я не могу сказать, по слова, названия города. Но насколько вы огромные, просто огромная страна, я могу сказать, что 85% я уже побила с Россией. Вот реально. Да. Благодаря свою работу. Любимый город, который меня просто до сих пор помню, что очень красиво, это Владивосток. Очень мне понравился Владивосток. Просто я до сих пор помню, как это так, это Россия, как будто не реально, как будто не Россия, как будто другое место совсем. Россия и Куба, это прям когда-то было очень тоже хорошие отношения, как одна страна. Ну и сейчас я считаю так же. Конечно, есть какие-то перемешанные, мы стали чуть-чуть по-другому развиваться, но все равно остаться, и эта дружба, она и есть. Наши президенты недавно были, и тоже открыли память Фиделя Кастро, память есть у нас здесь. Я сама в шоке, когда ты смотришь, вау, наш президент тут. Значит, как бы у нас
до сих пор остается дипломатические, хорошие, даже человеческие отношения между нами. У меня такое ощущение, что все завидуют России. Потому что насколько я знаю, что мы сильные, насколько мы умные люди. Я говорю мы, как будто я реально настоящая русская. Но я так считаю. Насколько мы все сможем сделать и показать миру, что мы такие, что нас завидуют. Вот, например, мои знакомые всегда говорили, почему ты не едешь в Россию, а не приедешь в Америку, который там у тебя рядом. Да, хорошо, спасибо. Но я не хочу, мне не нравится. И я всегда думала, даже не сейчас, с 5 лет, я всегда думала и хотела жить в России. Раз, два, три, четыре. Desde tiempos de antaño surgieron ritmos que ya causaron gran sensación. Танцы моя жизнь, танцы вокруг меня все. Танцы дали мне возможности много всего в своей жизни. Не знаю, такое ощущение, что я танцую уже на животе мамины. Я уже начала танцевать. Я уже поняла, что я буду танцора, балерина. Через 10 лет я себя вижу здесь, Россия. Я вижу, что растет. Я знаю, что у меня будет расти человек, который в безопасности, куда-то нас захочет, то, что захочет, она и так и будет делать. Я говорю про свою доченьку. Может, она станет какая-то звезда по спорту, может, даже как мама, танцора или балерина. Но это все я вижу тут. Я вот прям я представляю, как Каталина танцует, не знаю, может быть, в большом театре. Даже, может быть, какая команда, футбольная или карате, только здесь, Россия. Россия, я люблю тебя.